Так, станок я ее надел на вал. Так, одеваю зараз трубочку сюда. термоусадку. куда и закрутить закручу я ее. Так, тут закручу, Тут буду припаиваться десь вона сюда. Так. Так, зараз я так два витка, че пяток, два. Закручу так. Есть. И будем зараз мы потихоньку мотать. Так, ну, в общем, вот так у нас будет мотаться вид. Надо будет придаливать цей край, чтобы не поднимался торец у нас. Вот так вот. Все, мотаем. Намотав я одну сторону, что у нас вышло глянем. Так, тут лобовые части не выходят за предел изоляции вала. Тут уложены плотную. Эта сторона нормально вжимается. Есть место пластинам засунуть куда. Так, сторона коллектора. Так. Так, нормально тут все. Так. Так, все отлично. Так, заработаем эту сторону. Так. Сейчас разрежу ножиком скотч. Заверну эти пластинки. Тут тоже разрежу. И у нас выходит Фиксация да вот так и вот так фиксируем, засунуем в пазы, и с той стороны ухода 4 штуки у нас будет. <клёх> так, концы есть. В общем, так пока оставим так его в какое-то в креплении я зафиксирую и буду потом снимать скрепление вот так вот срезаем так зараз я что сделаю я тут оставлю просвет чтобы лак туда чтобы лак туда проник будем срезать ножичком ножичком ножницами По над самым железом я отрезаю по над самым железом вот так и фиксируем нормально Влаза место есть так добьем на всю сторону. Так, я, мабуть, по три штуки сделаю. Потому что, чтобы не выпучивало тут. так вот, по три штуки. Цвет край держать ему. Це середину. Так вот. Хай будет так. Вырежем все эти текстолиты такие планочки. Так будет надежно. Так, теперь всю сторону перевертаем. Так, вашка 11 с половиной килограмм зараз вес его. Вот ну, это в сборе с конструкцией. Вес такой добрый. Так. Всю сторону зараз. Ага, ну треба обрезаем скотч. Так, есть. Так, хватает, хватает. Все. И обрезаем. Так, отлично. Так, есть. Вставляем сюда. Так, до краю. Сюда еще одну по центре. Так, и еще одну Зафиксировали мы катушку. Все, просвет есть. Лаком сюда зальем. Провода свободны. Я думал, что места не хватает. Будет важко тут закладывать. Ну, в процессе намотки я подстукал. Текстолиту а такая есть палочка. Я подстукал, трошки прессовал. ці сторони бокаві. Так, все, зараз розкрутим, перевернемо його на другу сторону. Так, а все, освобождаю я. О, вылаз, а? Ну, так и крепление. Она тут вышло, бачите. Одевается на намоточный станок. И всеми щечками зажимается. Тут у меня такой кровельный, типа кровельного самореза. А тут такая гайка. На 22. Как раз она по размеру дирачок, как и в валу находится. Вот такая конструкция придумана. Далее, что мы делаем, мы вставляем пластины. Так. Вот так, они уже сформированы. Так. Загнуть и так, как треба. Так так. Вот так они будут у нас. Трошки изоляция у нас готова. Теперь ставить. Так, все, все четенько. Подходы нормально. Так, берем скотч и заклеиваем, и заклеиваем. Так, надо же сюда его зафиксируем так придавливаем натягиваем и клеим так натяжечку Эта сторона зафиксирована. Так, фиксируем другую сторону. Так, есть, тут мы заклеили. Все добро. Перевертаем сюда так, так, отправляем, вставляем. и фиксируем другую сторону. Так, вот так вот, вот так вот. Натягиваем. Так, есть. Фиксировали. всю сторону. Все, мы раскрыли. Все, что тут у нас? Все. У нас приляга. Края у нас ровненькие, Все чудово. Заряжаем мы назад его станочек. Так, прижимаем. Так, надо глянуть, чтобы по центру был. Чтобы был по центрах. Тут у нас стоит по центрі магнит. Будем ориентироваться по магниту. Так, тут вот магнит черный. Так вроде рівненько. Все, теперь можно затягивать. Все. затянуто у нас можно вставлять станок и мотать так, ну вот я намотал всю частину другу так, снимаем скотч Так, подрезать треба изоляцию пазову. Так, так, нормально. Так, всю сторону тут срезать тоже будем трошки так чтоб тут еще трошки чтобы нам лаком пропитать дырочка была так нормально так вставляем пластинку так есть так я тут вырезал такие текстолитовые пластиночки так вот куда у нас так провертаем на другую сторону так вот так так тут что у нас Снимаем. Снимаем. И снимаем. Так снова Так. Так само отрезаем. Так, место свободно тут есть. Можно смело засовывать пластинкой. Ну, отсюда с этой стороны. Так. Так, отсюда краще залазы. зашла так так уберем пластинку есть еще одну так Вот так все. все, чудово. Так, снимаем теперь наш каркас отсюда. Так, вот так вот, раз и все. Вот так вот. Знялый такой каракашек у нас. Чудовый. Нам до да помех. Так, снимаем остатки скотча. Так, Скотч почистил и нема. Так. так, у нас тут выходит. Так, у меня тут трубка. Це будет паяться сюда на цей кончик. Тут трубочка. Будет паяться на этот кончик. так. Ну, а это будет концы. Тут переход будет отсюда и сюда. С этим концом. То есть вот так. Хрест на хрест. Вот так. Тут спаяем. Переход будет у нас це, с катушки на катушку. Ну все, сейчас я припаяю тут до этих только съемных колец. И все. И будем его лаком заливать, сушить. Тут все чудово. Якраз хватило, до железяки не достає. Все чудово. Все. де, желізо не, не торкається. Ізоляція перевіряємо. Все чудово. І так, наш якір готовий. Лаком залакірований, залитий, пролитий. даже тут сюда вот в щели позаливалось контакты я пошлифовал вот так у нас получилось так вышло залитый лаком дебела засох так по по размерах девятьсот Так, что тут можно сказать? Вес голова 9 килограмм 695 грамм. С одной катушкой 10 килограмм 615 грамм. В сборе 11 килограмм 610 грамм. Расход провода на скило 915 Выхода. Так. Провод у нас 850 витков. Провод 0,56, 2 килограмма. Размер указанный. Общая высота 300 и высота статорного железа 16 сантиметров. Так, если так и размер 180. А если вот так размер 100. Ну так кому надо запомнить. Потому что дуже важко его разматывать. Пришлось его вырубывать, выдергивать. Ну, дуже хорошо залитый. Краще, якщо было бы так и можна можно было смело тоді его рубать и не считать витки. Ну, в общем, такий був процес Перемотка якоря-генератора. Що ще сказати, один підшипник сюда. ось вс підшипник є з прорезью. І все, якорь у нас готовий. Сопротивление обмотки. Тут у мене указано. 29,3 Ом. кожна обмотка. Прозвонив прибором. Все чітко прозвонюється. На корпус не пробиваю. Все, дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Обов'язково, тому що якщо буде треба, потім не знайдете. В Ютубі піде воно далі і далі, потім важко знайти. Буду радий, що ви придивляєтесь мій канал по ремонту. Всім миру та здоров'я!